Здравствуйте всем! Я придумал новое видео про вентилятор. Вот такой у меня есть вентилятор простой. Вентилятор работает. Я взял белую нитку и привязал к вентилятору. Также я привязал к люстре. Это у нас люстра. Я вам покажу. Вот она. Сейчас будет прикол. Я сейчас включу вентилятор и буду смотреть, как вентилятор крутится на нитке. Начинаю смотреть и включать. Раз, два, три. Вентилятор я выключаю. Ну что? Крутится вентилятор на нитке. Вот он. Сейчас как интересно, что дальше будет. Сейчас я вам покрупнее. Вот такой вентилятор крутится. Вот. Что смотрим? О-о! Вентилятор поднимается сам на нитке. Во, правда, вентилятор сам поднимается на нитке. Сейчас, когда он треснет и лопнет, тогда мне ловите вентилятор скорее. Итак, я думаю, наверное, он лопнет. Нет, нитка лопнет, я думаю. А может нет, не лопнет. Смотрим дальше, вот. Так. Больше вентилятор. Не. Сейчас как треснет нитка, и все. Ой, я все, я буду ловить вентилятор. Все. Видишь, как треснет, все. Вентилятор. Еще это поднимается. Ох, все. Сейчас треснет. Поднимается вентилятор на нитке. Товарищи. Все. Сейчас упадет вентилятор. Ай, он не жалко вентилятор. Надо ловить. Все. Ой, вентилятор. Ай. Вот это прикол. Во. Я не могу. Вентилятор сам поднялся на нитке. Я хочу вам показать. Посмотрите. Вентилятор это нитка. Он сам, вентилятор, поднялся на нитке. Это прикол. Это вообще прикол. Я вижу первый раз такой про вентилятор. Вот это супер. Смотрите, я вам покажу. Вентилятор крутится. И вот такая уже короткая нитка. А была длинная нитка. Вот это супер вентилятор. Вентилятор сам поднялся на нитке. Вот на такую высоту. Вот это прикол называется про вентилятор. Такой вентилятор. Сейчас я выключу вентилятор.
Все. А теперь можно обратно. Ладно, не будем мы больше крутиться, это вентилятор. Все. Всем пока. С вами был я. И этот вентилятор. Все.